кем вы были до армии? Ну, до армии работал на предприятии, слесаря сборочных работ на заводе как У меня профессия, гражданская профессия мирма. Я сам инженер-строитель. Я строю здания, сооружения. Что я построил такое известное, кроме Роги, это колокольную Георгиевскую. Это известное культовое сооружение. Вот, это наша Визитная карточка нашего города. Ну, у меня семья, у меня двое детей, у меня сын и дочь. Вот, конечно, все переживали, все меня отговаривали, попытайся договорись, вот, согласись с чем-то, с Ну, Я считаю, что это неправильно. Это наша страна, что мы должны, кто если не мы. Я когда уезжал в зону АТО, я сказал, что мы просто едем отвозить ну, технику, передать ребятам и будем возвращаться. Ну, в итоге потом пришлось сказать честно, что мы находимся в Артемовске, получаем технику и уезжаем ну, то есть на Дебальцево. Боевой путь. Мы начали город Артемовск, Дебальцево, курган Могила Острая, Мала Орловка, опять Дебальцево вот, и Луганская, Светлодарск. Это уже была такая финальная стадия нашего боевого пути Нашего экипажа, ну, боевые он, действия да. там активизировались 17 января. Просто физически они не могли нас взять штурмом. Они разбили наш нашу высоту, которая 241-я, это Красная гора, получается на юге от Логовинова. Это когда взяли логовина когда перекрыли артерию на Дебальцево. Реально мы стоим на высоте, нас со всех сторон, кроме одной стороны, это сторона Артемовска которая была... Дорога домой, отход. Дорога домой. И нам сказали, если не дай бог будет, будет команда для отхода, только держать мост, чтобы смогли наши ребята выйти с Дебальцева, ну, то есть с района, там, где был котел. Ну, как бы сказать, как, ну, котел не котел, но это было просто, ну, настолько простреленный плацдарм, если они делали определенные залпы, у них попадало 99,9. Это были прямо регулярные войска России. После неоднократной попытки взять нашу высоту, что у них не получалось, ну, они к нам могли подойти максимум на 500 метров. Вот. То ли удача, то ли везение, то ли умение, то ли дух украинский. Вот. Они просто решили, что зачем тратить свои силы, нас проще стереть с листа земли минометами и градами. Если мы до нашего последнего боя уже по звуку могли определить, то ли это миномет, то ли град, то ли ураган, то ли смерч. То там такие были новые звуки, новые разрывы. По ночам такое у нас было фосфорное сияние, что казалось, они какое-то применяют новое оружие. Не слышно ни запуска, ни взрыва, ни света, ни вспышки. Только слышно, когда подрывается разрывы, земля, взрываются. когда взрывается, бревна подлетают. Ну, то есть у нас блиндажи, бревна отрывались от земли. В бронежилетах на, под, на глубине 2 метра подкидывало, что на сковородке. То есть в бронежилете оккупировано полностью обмундирование, и вот так вот лежишь, как рыба на сковородке, с одной стороны на другую сторону. Воронки доходили до метра в глубину, мертвая земля, почва сланцевая, там находятся сланцы, камни, то есть полностью у нас перепахали они. После таскать... Этого боя у нас один боевой товарищ погиб. Я не буду говорить его фамилию, не хочу. Это нам больно, это нам неприятно. но у нас получились такие боевые ранения. А вас подбило ну, самому Нас подбила противотанковая управляемая ракета. Вторая противотанковая ракета прицельно попала в башню нашего танка. Это уже смерть. Я даже не понял, как оно произошло. Я только почувствовал какой-то хлопок. И когда рассеялся дым, дым, вот эта пыль, я открыл глаза, я обратил внимание, что я нахожусь от машины ну, в 15-20 метрах. Нас полусидя, полулежа, полустоя, под минами, под полями, нас вывели из поля боя. Вот. Нас потом перехватила скорая помощь, также нашей танковой бригады. Дорога полностью простреливалась, как тир. Дорога – это тир, это танковый полигон. Невзирая на красные кресты машины гражданские, то есть нас эвакуировали в первый же день, то есть в течение трех часов. У себя такие то ли нам повезло, то ли мы такие везучие.